то сейчас в Верховной Раде создано парламентское большинство. В это парламентское большинство вошли рыба... партии Байкевщина, Удар, Свобода, в том числе и нефракционные депутаты. Я вам скажу, что и вошел туда Рыбаков. Дорогие друзья, я завершаю свое выступление такими словами: главный лозунг Рубакова – вместе сможем больше. Мы сейчас должны консолидировать наше общество, а те, кто пытаются разъединить его, расчленить – это совершенно неправильная позиция. Поэтому всех вас мы любим. Мы уважаем, мы вместе, и мы должны вместе решать все вопросы, в том числе социальные вопросы.